Вы видите эту группу вертолетов, которая подходит с левой стороны по взлетно-посадочной полосе. И начну представлять каждого из них. Первым в строю самый большой серийный вертолет в мире, модернизированный Ми-26Т-2В. За ним один из самых технологичных российских вертолетов, транспортно-десантный Ми-38, а также военно-транспортный Ми-17В5. В едином строю новейший ударный вертолет, модернизированный ночной охотник Ми-28. За ним следует воздушный виртуоз, разведывательно-ударный К-52, параллельным курсом с которым идет транспортно-боевой Ми-35М. Продолжает парадный строй новейший гражданский вертолет средний многоцелевой К-62. Далее еще одна камовская машина, легкий К-226. Рядом с ним легкий вертолет «Ансат». Машина этого типа ежедневно спасает жизни россиян в качестве воздушной скорой помощи. Следом вертолет К-32А11БС, общепризнанный лидер в сегменте противопожарных вертолетов. И замыкает этот строй новейший представитель легендарного семейства Ми-8, гражданский вертолет Ми-171А2. Вертолеты России перед вами. Вертолетостроения. Средний многоцелевой К-62, прибывший к нам из Дальнего Востока с завода «Прогресс», который входит в холдинг «Вертолеты России», для вас выполняет демонстрационный полет. К-62 относится к категории вертолетов среднего класса с максимальной взлетной массой до 7000 килограммов. Современное оснащение этой машины обеспечивает высокий уровень комфорта и безопасности в полете. Этот вертолет оборудован цифровым автопилотом, аварийной топливной системой, сливом этой топлива и птицестойким остеклением. Комплекс бортового оборудования сформирован по принципу стеклянной кабины. Вся полетная информация отображается на многофункциональных дисплеях. Обратите внимание, вертолет обладает необычной компоновкой рулевого винта в кольцевом канале. Более 60% его фюзеляжа изготавливается из композитных материалов, что делает вертолет еще более легким и маневренным в воздухе. К-62 может перевозить до 15 пассажиров, а также до 2 тонн груза внутри кабины и до 2,5 тонн груза на внешней подвеске. Вертолет имеет широкий перечень авиационных работ, для которых может применяться. Он включает грузовые, пассажирские и медицинские перевозки, а также поисково-спасательные работы. И в ближайшей перспективе запланирована разработка офшорной модификации. Это был вертолет К-62. Это боевой разведывательный ударный вертолет К-52 под управлением летчика-испытателя первого класса Александра Чередниченко. Вертолет оснащен самой современной авионикой и мощным наступательным вооружением, которое может конфигурироваться под различные боевые задачи и позволяет поражать как наземные, так и воздушные цели. В состав вооружения вертолета входит управляемая ракета «Вихрь» производства группы компаний «Калашников». «Вихрь» способна поражать цели на расстояние до 10 километров, ее скорость более 600 метров в секунду. Тандемная кумулятивно-боевая часть ракеты пробивает 750 миллиметров брони за динамической защитой. Соосная схема расположения винтов К-52 дает превосходную устойчивость к порывам бокового ветра и позволяет вертолету быстро маневрировать в ограниченном пространстве для занятия выгодной атакующей позиции.
К-52, как и другие российские вертолеты, прошел проверку в реальных боевых условиях и зарекомендовал себя с самой лучшей стороны. В настоящее время холдинг «Вертолеты России» ведет работы по модернизации вертолета К-52, в результате которой он станет еще более зорким и вооруженным. Летчик-испытатель первого класса Александр Чередниченко, вертолет К-52. Встречайте Ми-28НМ, заслуженный летчик-испытатель Геннадий Александрович Ананьев. Перед вами модернизированный вариант ночного охотника. Он предназначен для поиска и уничтожения танков, бронированной и небронированной техники, а также пехоты противника и воздушных целей. Вертолет способен действовать днем и ночью в простых и сложных метеоусловиях. Обратите внимание, машина оснащена новейшей надвтулочной радиолокационной станцией, модернизированными двигателями и вспомогательной силовой установкой. Лопасти несущего винта вертолета сделаны из композитных материалов, что увеличивает их устойчивость к повреждениям. Новый бортовой комплекс радиоэлектронного оборудования делает эту машину еще более грозной для противника. А модернизированный ночной охотник способен работать в связке с беспилотными летательными аппаратами. Машины семейства Ми-28 серийно выпускаются на предприятии Росвертол холдинга «Вертолеты России». Полет Геннадий Александрович Ананьев, заслуженный